Ось, я також паралельно Павло Іляшенко, економіст, я також паралельно хочу показати: ось, ви, окремив президент, цю країну. так, Ми мусимо також показати, зараз я можу, що в нас відбувся якийсь там економічний прорив у відносинах з Китаєм. А ми тим часом подивилися на різні економічні показники: ось найбільших партнерів, зокрема, я спробую зараз так само збільшити це все. Партнерів. Китаю в світі і побачили, що найбільшим партнером є, наприклад, Європейський Союз. ну, Тобто, в нас це сказано трошки як противага. І так само серед країн, з яким найбільші, найкращі там, найвдаліші економічні відносини в Китаї. Ми бачимо дуже-дуже багато країн, бачимо різні прапори. Ось там Гонконг, Малін, Гонконг це майже Китай, Соломоніві острови, Ангола, Замбія. Там Туркменістан, Бангладеш, Сієра леоне Росія, звісно, Єгипет, але України в цьому переліку поки не побачили. я тобі даю слово. Що означає економічний прорив на відносинах з Китаєм? На самом деле, вы только что помогли выиграть моим друзьям спор. Я спорю, что я смогу не посмотреть новогоднее поздравление президента. Все-таки вот попал на фрагмент. Вот. Сразу комментарий относительно того, что нас нет вот в списках партнеров и почему там Европейский Союз. Все дело в размерах экономики сравнительных. Если Европейский Союз в совокупности это самая большая экономика мира, то очевидно, что Китай... Вот, Третья экономика мира, если так вот смотреть после Соединенных Штатов, то понятно, что с Евросоюзом и с Соединенными Штатами будут наибольшие в цифрах а товарообороты и партнерство будет в цифрах намного больше. Так как экономика Украины в мировых масштабах достаточно маленькая, вот поэтому у нас просто и нету в списке. Вот, как бы в первую очередь нужно это понимать, не потому что мы где-то там на отшибе в мире. Да, скажут, почему там Гонконг в списке, но ну, а Гонконг это просто как бы часть Китая, через которую ведется основная экономическая работа самого вот такого материкового Китая. Вот что касается прорыва, то вообще вопрос. Украины китайских отношений, вот чтобы его затрагивать, нужно сначала поговорить про вообще геополитику и ситуацию геополитическую в мире, так коротко, потом поговорить про коротко, да, коротко конечно, коротко. то, что происходит в нашей экономике и в этих двух контекстах смотреть на а, вот этот вот прорыв, да или нет, и вообще, что подписывал президент и к, к чему это все может привести. Если быть кратким, то в принципе мировая геополитика хорошо характеризуется. Метафора и Бзижинского глобальная шахматная доска. То есть борьба идет за вот клеточки максимального влияния. То есть вот не за конкретные цели, не то чтобы получить на 10 долларов больше на тонне чего-нибудь, а за возможности. Это чем-то похоже на формирование полезных знакомств. То есть вот есть человек, который обладает потенциально полезной для вас где-то в будущем позицией, и вы с ним постараетесь знакомиться. Также происходят процессы в геополитике. И посмотрим сейчас на главных игроков в принципе, Европейский Союз, если идти по размерам экономики. Но Европейский Союз все-таки это такой инертный геополитический игрок, это как большая корова на льду, у которой задача не упасть просто, а вот удержаться вместе. Дальше идут Соединенные Штаты, да, номер один, и многие говорят, что здесь, в нашем даже регионе, чувствуется присутствие Соединенных Штатов. А дальше, собственно говоря, идет Китай. Да, это, в принципе, пусть специфический, нацеленный на свой конкретный регион, такой вот спящий гигант, но все-таки это один из основных сейчас ключевых геополитических игроков. И потом всегда в контексте Украины, вот куда Украина поведет носом, вспоминается Россия. Россия по размеру экономики идет даже где-то после Японии и что важно понимать в контексте геополитических воззрений Украины, вот прорыв, не прорыв, это же не только экономика, это геополитика тоже. А вспоминаем, что мы представляем себе геополитику как борьбу а, так называемых морских цивилизаций, Соединенные Штаты и Великобритания, вот такая так называемая англосаксонская доктрина Маккиндера, такая старенькая еще конца 19 века, начало 20-го, а против а, так называемого Хартленда, это такая центральная часть континента Евразии, которая в какой-то момент времени совпадала с территорией СССР. СССР. И вот нам кажется, что главная борьба идет между силами зла, там Соединенные Штаты и загнивающий Запад, и Россией. Но если посмотреть, что произошло в мировой экономике, то центр влияния, да, откуда, центр тяжести перенесся на юго-восток Азии. И поэтому контекст Россия и Соединенные Штаты, и Британия, он ушел на второй план. И сейчас самое важное, что происходит там. И поэтому два важных вывода для нас. Во-первых, действительно, с Китаем связаны самые важные геополитические процессы, но Украина находится территориально не в этой сфере. То есть в плане геополитики мы сейчас находимся в треугольнике региональном, Россия, Турция, Польша, и поэтому а, прорыв да, в геополитическом плане, а, он все-таки Украины касается много в меньшей степени. Наши геополитические моменты и проблемы, они зациклены в этом таком региональном круге, и в этом плане контакт с Китаем... Це в меньшей степени много геополитика, вот, чем, геополітика, чим можливо така чиста пряма економіка. Ось це така відома. можеш повернутися, тобі так буде зручніше, подивитися. Ось це відома графіка на сайті Кабінету міністрів, зараз вже святкова. Де говорилося про те, що ось, ну, втрати від угоди з Євроса. Угоди про асоціацію і здобутки там співпраці з Росією. Тут ведеться от йдеться про 4 мільярди інвестицій з Китаю. Як це можна пояснити? там якось? Тому, тобто, що це за 4 мільярди? Звідки вони вони будуть? Це багато, це мало? Здесь інтересний контекст. Опять же, в першу чергу, маленьке прев'ю к цифрам. Мы сейчас фокусируем внимание на циклических проблемах украинской экономики. произошел спад на сырьевых рынках, у нас разошелся платежный баланс, нам не хватает валюты для сбережения фиксированного валютного курса, да, сейчас мы ищем деньги где то за рубежом, чтобы этот платежный баланс подровнять и удержать курс гривны стабильным. Мы на этом все делаем акцент подсознательно. Но с другой стороны, когда мы говорим про приток денег и про инвестиции, слово инвестиции, это уже структурные вопросы, и, соответственно, во времени растянутые. Поэтому вот. это сразу не ответ на а, тот вопрос, который многие ставят, что нам сейчас там, до конца года нужно получить или через этот год. А вот год... 4 миллиарда – это много или это мало от Китая? А, мы вот видим принципе... цифры там, вот, европейские, там, ну, я понимаю, Европейский Союз, там 400 тысяч миллиардов, вот 4 Миллиарды, долларов, Смотря в каком контексте. Если В этом в циклическом вопросе, опять же, циклическом можно... Что... Вот я не а, разумеется, а, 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 вот <соцентричные> это цикличные чини. В этом контексте. Это богатые чини? Сложно комментировать инфографику кабинета министров, потому что это, ну методологическая, идеологическая работа, и цифры, которые представлены там, не имеют под собой никакого логического содержания. В принципе, думаю, что это должно быть понятно всем. То есть это две карты Украины с какими-то стрелочками и цифрами, это банальная профанация. Вот. А если говорить про 4 миллиарда, то этих денег бы хватило, например, украинской экономике для того, чтобы как раз циклический вопрос на 2014 год решить. Если бы эти деньги поступали в этом циклическом ключе вот здесь и сейчас. Да, но мы нашли а, решение этого циклического вопроса с помощью России. Вот. И а, поэтому много или мало денег от Китая сейчас а, не столь важно, как столь важно, под какие стратегические экономические проекты эти деньги выделяются. Вот. Для стратегических больших проектов это деньги на самом деле небольшие. Вот. Но мы должны а, понимать, что особенности работы Китая, Помним про геополитику, да? что такой спящий да, гигант, да, да. который работает в своем регионе, ему Украина нужна постольку-поскольку. А, и приезжают какие-то ребята из Украины, чего-то хотят, непонятно совершенно Украина, не наши интересы, очень отдаленные, никто просто так вот денег не даст, на какие-то серьезные проекты сразу не подпишется. Да, поэтому, исходя из вот этих вот нюансов, 2 миллиарда, 3-4, расписанные на 5 или на 10 лет вперед, это на самом деле уже большой шаг вперед. Не для как Украины. первый шаг для Украины, да, не как первый шаг на Луне, но все-таки большой шаг достаточно, потому что, насколько я понимаю, это в первый раз мы с Китаем подписали какие-то сравнительно конкретные договоренности, которые в будущем могут действительно Украину ввести в, интерес, в сферу геополитических интересов Китая. Как это может быть? А скажи, я запытаю, це якось могло от угоді. Как бы была подписана угода про Европейский Союз? Конечно это, это вообще не вопрос а, европейского вектора интеграции. Для Украины это же не вообще не вопрос вектора интеграции в целом. Вопрос а, Китая и Украины – это налаживание контактов для будущего экономического а сотрудничества, углубление, повышения ну, есть повышение товарооборота. Mm -hmm. И второе а, – помещение Украины на карту Китая. Как она может туда попасть? А, Китая нужно что-то возить, грубо говоря, например, из Африки. И, в общем-то, морской путь и в этом плане построение порта в Крыму может быть ответом на этот вопрос. Но для того, чтобы э, Китай согласился проводить свой какой-то важный для себя геополитический транспортный путь через Украину, да, нужно сначала сделать какой-то маленький проект, посмотреть на то, как это все идет. Mm -hmm. Китайские товарищи должны привыкнуть к тому, что они с Украиной работают, посмотреть, как это все происходит. Да, и потом, соответственно, что-то большое. От ще була так само. Я тебе попрошу розвернутися. Така від пам'ятаю, багато уваги привлекла прикуто було до цієї новини про те, що Китай орендуватиме землю в Україні. Писала The Daily Telegraph, в принципі, непогана впливова британська газета. Казала, що ось 5 української землі. От така цифра умовно звучала, буде віддана, тому що зростає населення Китаю. Ось, і також британські журналісти назвали це ось найбільшим ось таким договором про оренду землі з 19-го, з тим, що було зроблено в 19 столітті в Африці. Ось, а тепер це по українські чорноземи будуть приносити користь там китайське. китайцам, которые будут там, я не знаю, жить и работать. Ты слышал про эту историю? насколько я, я понимаю, новость все-таки была опровергнута непосредственно непосредственно гипотетическими участниками всей этой э, сделки. Вообще, когда мы слышим про проценты земель, которые принадлежат иностранцам, нужно будет немножко настороженным. Есть исследования, причем это сделали ученые, не э, британские, американские ученые. Э, и по их версии около 30% нашей пахотной земли а так или иначе используются иностранцами. На самом-то деле я подозреваю, что они просто посмотрели на то, сколько принадлежат украинским агрохолдингам, посмотрели, что у них резиденция не украинская, автоматически засчитали земли наших агрохолдингов украинских, так, то просто зарегистрированы за рубежом, потому что так бизнес делается, вот, а посчитали, что это иностранные земли. На самом деле, конечно, нет, и процент земель, которые обрабатываются напрямую иностранцами, украинских крайне мал. И в этом уже, когда вы слышите какие-то большие цифры, ставьте их под сомнение. А будет ли Китай арендовать землю, Uh, я думаю, что все-таки это не такой простой вопрос, и это не решается за uh, там, один месяц. Сначала китайцам нужно поработать с Украиной, что действительно подписать что-то вместе реализовать, прежде чем реализовать колоссальный по масштабам проект. Это очень большой проект, если такой uh, вообще возможно. Я не верю, что это такое возможно, что нужно арендовать столько земли, сколько описывается, завести сюда много китайцев, и здесь что-то производить и потом отправлять в Китай. Вот. Не верю, говорят, что это возможно, слишком масштабность, большая проекта, и выписывается исконечно контекста того, как Китай вообще ведет внешнюю политику на самом деле. А, можливо, я повторюсь, але я все ж таки, можливо, я что-то не зрозуміла, чи хочу уточнити. Ось, саме Ті угоди, які були підписані, договори останній раз з президентом України в Китаї. Тобто, наскільки все ж таки, що було до цього? Що ці 20 років відбувалося в незалежній Україні у стосунках з Китаєм? Ми возили контейнерами китайські товари, потребительського там потреблення, вот. а в Китаї імпортували сирійові товари. Не забуваємо, що Китай – це номер один практично по всім групам сирійових товарів. Тобто, вот. в принципі, міровий ринок сирійових товарів Но Китай. И здесь маленькая ступень на вот тему украино-китайского самоотношения, у нас намного более важно, как чувствует себя экономика Китая, как там идет бум строительства, сколько ресурсов они потребляют, потому что если их спрос падает на сырье, на любое, да, то тогда падают цены на мировом рынке. И мы начинаем меньше экспорта получать. В принципе, меньше экспорта да, в Украину, а автоматически экономическое замедление. Да, Из-за того, что у нас еще фиксированный курс, это еще усиливается давлением на гривну и усиливается экономический спад в итоге. В принципе, то, что мы видим, рецессию в Украине со второй половины 2012 года по сейчас, вот, на самом деле корни этого процесса уходят в середину 2011 года, когда экономика Китая начала резко замедляться. Тобто давай. Спробуємо так само спростити. Тобто, певні наслідки от рецесії економічної, такого затихання, вони пов'язані з певною, теж фінансово, не фінансовою, певними уповільненнями процесів, які відбуваються в Китаї також. В самому Китаї, не В, Україні, Ні, в, Китаї, в самому Китаю, так. Тобто Китай влияє на мірову економіку, мірова економіка влияє mm -hmm. на нас, получается на такой процес. А поясни також так простенько, так? Багато ж. Ну, люблять всі узагальнювати, от, говорити про американо-китайське протистояння, там, про те, що от буде першою економікою Китай. Зараз Сполучені Штати, потім за ними так, Європейський Союз. А, наскільки от, говорять про одні кажуть про китайського гіганта, інші кажуть про китайську загрозу? Що з того правда і чи коректно так говорити взагалі? Якщо так. Возвращаюсь к геополітіки. Китай все-таки не СССР и не Соединенные Штаты. Его сфера интересов ⁇ это все-таки вот такой Тихоокеанский там, вот регион, Пасифик. И здесь, наверное, уместнее говорить, если мы говорим про будущее, не про сам Китай и Соединенные Штаты. У них все-таки не должно быть каких-то грандиозных конфликтов в ближайшие, наверное, несколько десятилетий туда добавляем Японию, которая сейчас является таким вроде бы как аутсайдером и экономическим, и геополитическим, но в Японии очень страшная демография, и в итоге Маленькому проценту молодого населения, которому очень сложно адаптироваться к, к существующим реалиям Японии, придется объяснять, да, почему все происходит именно так. И один из способов этого пояснения это милитаризация, которую мы потихоньку в Японии видим. А Япония не будет, конечно, глобальным игроком претендовать на территорию там, не знаю, Украины или Великобритании. Но в регионе, где Китай пытается стать еще более доминирующим игроком, а расцвет Японии, которая более морская держава, а в геополитике Контроль морей он намного более важен, чем контроль суши. Вот там, да, там может быть интересное месиво, но это будет, опять же. Япония, Китай и Соединенные Штаты. И помню, что это глобальная шахматная доска. Здесь будут интересные ходы, которые будут связаны, возможно, с поддержкой каких режимов локальных вблизи с Китаем. А вот там, да, там будет интересно, но здесь без Японии не обойдется. Это не напрямую Китай и японские взаимоотношения. Но мы, как заразумели, свои разговоры, что все это, от, я сама журналист международник, завжди доводится пояснювати, что на самом деле такие сложные вещи, так, возможно, иногда далекие, но они Можливо, не от напряму впливають на Україну там чи на зараз все на все впливає. Ось що не може бути там якась світова економічна криза, і Україна залишитися від неї осторонь, наприклад. Паш, дякуємо дуже тобі. Ось ми спробували розібратися. Ось давай підсумуємо. Тобто, президент заявив про прорив для України у відносинах з Китаєм для України. Це дійсно крок. Да, это Кшак, по тому ж та етиначало важлижних отношеній, в результатом которого станет вовлечение Украины в интересы Китая, и мы из этого попробуем что-то получить це ніяк не суперечить там угоді з європейським союзом? Це все могло може і далі відбуватися паралельно. Добре, гроші прийшли, інвестиції прийдуть. Будемо слідкувати, якими вони будуть.